Почти 4 килограмма, друзья. Как вам курдючок? Друзья, всем салам с канала Каспийский берег. Сегодня рецепт очень простой, но очень вкусный. Значит, мы будем сегодня жарить вот эту молодую картошку, которая только-только появляется. На курдючном сале, друзья. Посмотрите, как у меня красивый курдюк. Почти 4 килограмма. Это уже не ягненок, конечно, но это еще молодой барашки. И курдюк у него соответствующий, видите, беленький. У взрослых самцов он уже немножко бывает другого цвета, чуть темнее. Друзья, разделю курдюк, потому что весь он не понадобится точно. Слишком он у меня большой для этого блюда. Это уберем. Нарежу курдюк на такие хорошие порционные кусочки. Это немножко большие, я их тоже еще порежу. Вот такие, друзья. Наверное, где-то 2 на 3, 2 на 4. Вот такие кусочки. Довольно-таки крупные, в принципе. Кто любит жареную картошку на шкварках? Садж раскалился. Шкварки пока убираем. Пошла картошка. Друзья, теперь накрываю крышкой, такой тяжелый. И еще, наверное, минут 10-15 она под крышкой постоит и будет готова. Опа! Друзья, посмотрите, какая красивая.
А посмотрим. Все, готово. Готово, друзья. Супер. Так, теперь освободим место немножко вот здесь в середине. Сейчас вы поймете, зачем мне это нужно. Я сюда положу вот такие помидорки, друзья. А он не помешает, да, тоже? Друзья, теперь шкварочки возвращаю сюда, кучу. Они уже готовы, но пусть они уже вместе со всеми делами разогреются еще раз. Хорошенько посолю. И, друзья, вот таким красным острым перцем поперчу. Друзья, остался последний штрих. Это наш зеленый лук. И опа! Друзья, знаете, какой тяжелый сач? Он толщиной чугун, наверное, миллиметров 7-8. Очень тяжелый. Ну как вам блюдо? На скорую руку. Это такая закуска. Это полноценной едой даже не назовешь, но вкусно. Друзья, а здесь у меня хороший айранчик. Я его просто добавлю туда мяту сушеную. Обогащу. Смотрите, как он обогащается сразу. Вот так, друзья. Очень вкусно, я знаю. Я еще не попробую вам. Потому что я знаю, что это такое. Ну, в принципе, вы сами тоже понимаете. Здесь ничего такого нет. Просто молодая картошка, жареная на шкварках, на курдюке. Хлебушек надо замакнуть в первую очередь, друзья. Очень вкусно. О, срочно холодный айран, друзья. Такая горячая картошка. И еще перец вот этот, друзья. Этот перец мне привезли из Индии. То есть это не что-нибудь, это такой с родины перца, так скажем, да. Такой жгучий. Еще картошка горячая. Это ужас. Очень люблю курдюк. Вообще всегда любил курдюк, но раньше ел немножко с осторожностью, потому что мне казалось чисто интуитивно, вот сплошной жирно.
сказал, что там столько холестерина, да, что надо быть аккуратней. А вот совсем недавно где-то прочитал, холестерин там оказывается намного меньше, чем в сливочном масле, чем в яйце, то есть намного меньше, чем в других продуктах, то есть его совсем немного. Теперь ем с удовольствием и со спокойным сердцем. Картошка, конечно, очень вкусная, друзья. Это первая молодая картошка в этом году. Вот конец марта, и я нашел молодую картошку. Один продавец его на базаре продавал. Я решил ее взять и для вас приготовить. Обожаю молодую картошку. Посмотрим, как помидорки вышли, друзья. Вот так, раздавил его. Кисленький, высший. Не зря за такую цену купил. Помидоры вот эти, друзья, сейчас стоят просто невероятно дорого. Если я вам скажу, что почти в цену мяса, вы не поверите. Килограмм вот этих помидор стоит столько же, сколько килограмм говядины. Но для вас мне ничего не жалко. Шкварочка и вместе с картошкой. Потушил пожар. Вот такое, друзья, короткое весеннее видео. Мне просто очень сегодня захотелось поесть молодую картошку. Решил ее вот таким вот образом приготовить и показать вам. Спасибо большое за просмотр. До новых встреч на канале Каспийский берег. До свидания.